Пропонуємо вашій увазі вправи зі сучасної хореографії стилю модерн. В відмінність цього стилю танцю є висока доля імпровізації. Не дивлячись на видуману складність цього стилю, модерн може освоїти кожний незалежно від комплекції та фізичної підготовки. Сьогодні ми навчимося становитися єдиним цілим з музикою. Спробуємо відчути себе з іншого боку. Здравствуйте, меня зовут Валерия. Сегодня я вам покажу небольшую связку в стиле модерн. Поможет мне в этом Жукова Ирина. Давайте сначала для для начала немножечко разомнемся. Шейку в сторону и вперед полукруг. полный круг. И в обратную сторону. Закончим. Плечики назад, вперед, назад, вперед. Максимально отводим назад и вперед. И закончим. Ножки в плее, носочки смотрят в стороны, приседаем. И закончим. И садимся на левую ножку. Носочек на себя и немножечко потянулись вперед. И поменяли носочек на себя и потянулась. И встаем. Сейчас мы с вами начнем учить связочку. Ножки на ширине плеч. Рука идет хлыстом. Правая. Раз. Левая. Два. Проворот в кисти и подтягиваем к себе ручки. При этом ножки у нас гинаются вовнутрь. Ручку на плечиках правую, левую и толчок диафрагмой. Три раза. Раз, два и три вниз. И прыжок. Раз и два. Повторим еще раз. Рука хлысток правая, левая. Проворот в кисти, подтянули к себе, не забываем, что ножки уходят вовнутрь. Ручка правая, левая и толчок диафрагмы. Раз, два и три. И прыжок. Раз, два. Прогиб в спине. И раз, два. И с самого начала повторяем. Захлест. Правая, левая. Проворот в кисти. Подтянули. На плечо, левая ручка, раз, два и три, прыжок, раз, два и назад, пам, пам. Далее ручки заводим в левую сторону, весь тело переносим на правую ножку, левая ножка прямая и делаем поворот, раз, два. Еще раз, заносим ручку влево, весь тело переносим на правую ножку и поворот, раз и Два. Совмещаем всю связочку с самого начала. Поехали. И раз, два. Поворот. Подтянули. Ручка. Ручка. Диафрагма. Раз, два и три. Прыжок. Пам-пам. Раз, два. Рука и поворот. Еще раз. Рука. Раз. Два. Проворот. Подтянули. На плечо. На второе. Раз, два и три. Прыжок. Пам. Пам. Назад. весь тела на правой ножке. Раз и два. Внимание, следующее движение. Заносим плечика правое вперед. На выворотности возвращается назад. Тело уходит назад. При этом ручка за голову. И еще раз проворот плеча на выворотности и в локте вниз. Еще раз вперед, на выворотности назад, за голову и на выворотности назад и вниз. Еще раз повторим чуть-чуть побыстрее. Вперед, на выворотности ручка, за голову, на выворотности плечика и вниз. Последний раз. Вперед, и назад, вперед, и вниз. И соединим всю связочку. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два и три. Пам, пам. Раз, два. Ручка. Поворот. И плечо вперед-назад, за голову, на выворотности, вниз. И подняли голову. Давайте еще раз повторим с самого начала. И раз, два, три, четыре, пять и шесть. Раз, два и три. Прыжок. Раз, назад. И поворот. Раз и два. Плечо вперед, назад за голову. Проворот и вниз. И посмотрели вперед. Сейчас мы повторим нашу да. связочку под музыку.